Мальчики и девочки, леди и джентльмены, пожалуйста, не бойтесь. Хоть мы идем к стоматологу, человек с идеальными шестерками, семерками, восьмерками. Олесь Коганова в нашей студии. Доброе утро. Доброе утро. Так, а сегодня хотим поговорить, как, оказывается, зубы и вообще все, что у нас происходит во рту, связано с храпом. В том числе, да. И действительно крайне важно в этом случае обращать внимание на то, что стоматолог тоже может помочь. Потому что храп в основном связан с сужением дыхательных проходов. Да? В этом случае при диагностике у стоматолога важно обратить внимание на состояние сустава. И если в рамках стоматологии мы можем скорректировать это положение и расширить дыхательные проходы, это, конечно, замечательно. И думаю, что кто-то из вас наверняка у родственников, да, или у себя замечал, когда вот, допустим, вы спите, да, возможно, вы храпите, и тут вы резко просыпаетесь от, скажем так, собственного храпа, да, так со звуком. Это вот называется синдром ночного апноэ. Можно легко загуглить, посмотреть, с чем это связано и так далее. И действительно, стоматологи сейчас в современной антиэйдж-стоматологии могут заниматься профилактикой таких состояний. Какие еще могут быть неочевидные проблемы, связанные как раз с положением зубов, с положением челюсти? Вот как раз-таки, допустим, онемение безымянных пальцев и мизинцев. Вот тоже это да. очень интересный, да, такой Как диагностический признак. Это тоже может указывать на нюансы состоянием височно-нижнечелюстного сустава. Также боли в шее, боли в спине. А есть какие-то способы, я не знаю, профилактики, тренировки? Вот у человека нет пока этого, но теоретически может же появиться проблема. Вдруг развивается уже, а он об этом не знает. Здесь, конечно, важна насмотренность. Да, для этого есть какие-то научно-популярные блоги, да, где доктора рассказывают, допустим, о каких-то нюансах. Как раз у вас есть такой. Да, например. Люди могут читать, люди могут смотреть, люди могут изучать, заниматься своим собственным здоровьем. И, конечно, если мы говорим, в принципе, про медицину интегративную, да, это когда организм воспринимается как единое целое, то, конечно, даже лечение у стоматолога, каким бы оно ни было, желательно, чтобы сочеталось вместе и, допустим, с физикой, работа с телом, да, потому что нам нужно укреплять мышечный каркас, потому что зубы, например, и позвоночник, это у нас все взаимосвязано. Сложно, но можно. Главное обращаться почаще к профессионалам, например, главному врачу IDC Сколково, стоматологу Олесе Когановой.